Я максимально ленивый человек, и в своей повседневной жизни я практически не пользуюсь косметикой, но меня пригласили на вечеринку, а там нужно быть при параде. Тут я пожмякала волосы, чтобы создать эффект мокрых волос. И так уж случилось, что мне пришлось собираться на мероприятие прямо на самом мероприятии. И арсенал косметики у меня далеко не богатый. У меня есть какой-то живучий черный карандаш, тушь, какие-то блестки и вот такая смешная палетка с тенями. И причем эти тени я использую и как румяна, и как тени, и как тин. И кремовый скульптур у меня идет не только на скулы, но и на губы. А тут я вообще тени на губы мажу. Конечно, я могла бы записаться к визажисту, но решение пойти на вечеринку было максимально спонтанное. И как вам мой итоговый образ? Собиралась я в торопях, но мне кажется, вышло неплохо.